Короче, еще одно видео из раздела «Теперь я знаю». Если у тебя что-то от восьмерки до пятнашки, у тебя машина кипит, вентилятор не включается, ты скидываешь крышку блока предохранителей, меняешь предохранитель F7, на нем же вентилятор нарисован, думаешь, ну сейчас, а ну ни хрена. Правильно, потому что нужно менять предохранитель F5. Тогда все начинает работать. Я не знаю, как это работает, но это работает.